Британия объявила о новом пакете помощи для Украины. Это будет гуманитарка на примерно 50 миллионов долларов, сообщает британское правительство. Эти деньги – часть общей гуманитарной помощи Британии Украине на 160 миллионов в 2023-2024 годах. С вами Нехта. Все самое важное и интересное на этот час. Помощь от США на волоске. Зеленский отменил выступление перед Конгрессом, где должен был рассказать о положении вещей на фронте. Это исторический момент, и его нельзя больше откладывать. Президент Зеленский не смог выступить, что-то случилось в последнюю минуту. США расширили санкции в отношении России и Белоруссии. В список ограничений попали кошельки Лукашенко и глава белорусского Красного Креста. У режима большой послужной список преступлений, включая преступления против человечности, пытки, убийства и похищение украинских детей. Все диктатуры падают, и диктатура Лукашенко тоже падет. Израильские войска окружили один из крупнейших городов Хан-Юнис, а Хамас заявляет, что больше не будет освобождать заложников. Мы вновь заявляем, что не будет никаких переговоров или обмена заложниками, пока не прекратится агрессия против нашего народа и непоколебимого сектора Газа. Приветствую вас, дорогие подписчики! Не проходите мимо, если вы нас смотрите сейчас, поставьте лайк этому видео. Ваша активность говорит YouTube о том, что мы вам интересны, и это очень помогает продвижению наших видео. Итак, вперед к новостям! Один из бомбардировщиков ВКС РФ больше никогда не будет бомбить Одессу. Во время выполнения боевого задания Су-24М сбили украинские ракетчики. Об этом сообщают воздушные силы ВСУ. Бомбардировщик упал в районе острова Змеиный. То, что армия РФ лишилась борта, подтверждают и российские пропагандисты. Пилоты катапультировались и их пытались искать. Вечного полета, братья. Так пишут в русских телеграм-каналах в таких ситуациях. В настоящее время поисково-спасательный самолет россиян Ан-26 пытается найти в акватории Черного моря российских пилотов. Экипаж бомбардировщика Су-24М. Такое себе решение. Концы в воду. Зеленский в последнюю минуту отменил свое видеообращение к Сенату США. Он должен был поинформировать членов Верхней палаты Конгресса о состоянии войны в Украине и необходимости дальнейшей военной помощи. Это исторический момент, и его нельзя больше откладывать. Президент Зеленский не смог выступить, что-то случилось в последнюю минуту. Но мы услышим, и вы услышите подробности, в частности, от сенатора Марка Уорнера, который отлично знает, как отчаянно Украина нуждается в помощи, которую предложил президент Байден. Президент США Байден уже назвал вероятное прекращение помощи Украине безумием. Он считает, что это противоречит интересам США. Переговоры о помощи Украине на сумму в 61 миллиард долларов зашли в тупик. Белый дом предупредил, что к концу года у США могут иссякнуть ресурсы для этих целей. Деньги блокируют республиканцы. Они требуют, чтобы демократы и Белый дом пошли на уступки в иммиграционной политике, чтобы снизить количество мігрантів із Мексики. Нічого катастрофічного насправді не сталося. Тобто сьогодні, ви знаєте, президент виступав перед Конгресом, проводить ряд брифінгів, саме які ми організовуємо як брифінги президента. Сьогодні було заплановано цілий ряд внутрішніх брифінгів, закритих брифінгів, на яких виступали там і секретар Остін, і інші представники адміністрації. Їх було дуже багато насправді. І дійсно була ідея, в декількох цих брифінгів, якщо було б можливо долучитися. Ми активно, вся делегація працюємо безпосередньо власне там. Сьогодні такі брифінги, їх було дуже багато. І саме тому, що на них обговорювалися не тільки на деяких питання України, а й в тому числі питання внутрішні. Тому мы сегодня не брали такую участь. Тем временем глава Офиса президента Украины Андрей Ермак предостерег, что без новых поставок американской военной помощи Украина рискует проиграть войну России. По словам Ермака, существует огромный риск поражения Украины в войне без американской поддержки. Однако украинская делегация продолжает работу в Конгрессе. Если помощь, которая обсуждается в Конгрессе, будет просто отложена, то создастся большой риск, что мы останемся на тех же позициях, что сейчас. Наступать станет невозможно, и будет большой риск проиграть в этом конфликте.
ВСУ, хотя и более мотивированы, но вынуждены переходить к обороне. Отказ от прямой бюджетной поддержки Украины представляет угрозу, так как в следующем году украинское правительство ожидает дефицит бюджета в размере 43 миллиардов долларов. Без этой прямой бюджетной поддержки будет трудно оставаться на тех же позициях, чтобы люди действительно выжили в ситуации, когда война будет продолжаться. Венгрия вновь активно предлагает стать посредником для переговоров между РФ и Украиной. Об этом написали российские пропагандисты. Ну а президент Франции Макрон пригласил премьера Венгрии Орбана на встречу в Париж на этой неделе. Надеется достичь с ним компромисса накануне голосования Евросовета за начало переговоров с Украиной о ее вступлении в ЕС. Ранее Орбан пригрозил их заблокировать. По мнению политологов, венгерский популист попросту торгуется и поднимает ставки. В любой момент, с любой ситуацией, вот этой поднятия ставок, в которой сегодня, не то что оказался, а которую провоцирует Виктор Орбан, он может отступить без каких-либо последствий серьезных. То есть ему ничто не угрожает, особенно внутри страны. Да, то есть... Что он не скажет, его пропаганда поможет ему это все переиграть. Я хотел бы напомнить, у меня буквально дежавю по поводу вот этих 50 миллиардов евро для Украины. В прошлом году, как раз в этот период, уже рассматривался пакет макропомощи Украине, и Венгрия также заявляла, как сегодня Виктор Орбан, что вот мы ни в коем случае не поддержим, ни в коем случае не проголосуем. Это, не знаю, для нас вопрос жизни и смерти, скажем так, да, ну хотя нет. Вот. Но они проголосовали, и вот Украина получает каждый квартал соответствующую помощь. США расширили санкции в отношении России и Белоруссии. В список ограничений попали кошельки Лукашенко и глава белорусского Красного Креста. Всего там 13 физлиц и 20 компаний, в том числе крупные белорусские бизнесмены Александр Шакутин и Павел Тапузидис, которых Минфин США называет кошельками Александра Лукашенко. Также под санкции попал генсекретарь белорусского Красного Креста Дмитрий Шевцов, которого считают причастным к депортации детей из оккупированных территорий Украины. Лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская призвала Запад усилить поддержку демократических сил. Сейчас в тюрьмах Беларуси содержится около 1500 политических заключенных. Мы должны усилить давление на режим. Санкции – это не серебряная пуля, но это способ ослабить режим. Освободить людей из тюрем и прекратить его участие в войне. И мы должны покончить с безнаказанностью. Давайте привлечем Лукашенко и его приближенных к ответственности через международные суды. У режима большой послужной список преступлений, включая преступления против человечности, пытки, убийства и похищение украинских детей. Все диктатуры падают, и диктатура Лукашенко тоже падет. Когда вы будете обсуждать план экономического восстановления Украины и Молдовы, пожалуйста, включите в него и Беларусь. Израильские войска окружили главный город на юге сектора Газа Хан-Юнис. Сейчас там продолжаются самые интенсивные боевые действия, заявило командование Цахал. За последние сутки ВВС Израиля поразили около 250 объектов в секторе Газа. В частности, армия Израиля нанесла удар по вооруженной террористической ячейке, которая действовала рядом со школой на севере сектора Газа. В еще одной школе войска Цахал нашли оружие и боеприпасы боевиков. Те, кто думал, что Цахал не знает, как возобновить боевые действия после паузы, ошибались, и Хамас уже чувствует это. За последние дни было ликвидировано множество боевиков Хамаса, включая высших командиров. Мы перешли к третьей фазе наземных операций. Мы взяли под контроль многие опорные пункты Хамас в северной части сектора Газа, и теперь мы действуем против его опорных пунктов на юге. В руках у террористов Хамаса могут оставаться еще 138 заложников, в том числе примерно 20 женщин и 2 маленьких детей. А до новой сделки по освобождению заложников может пройти как минимум месяц, предполагают власти Израиля. Международное сообщество должно принять меры. Красный Крест должен получить доступ к заложникам, которые находятся в руках Хамаса. 138 заложников. Дети, женщины, мужчины, пожилые люди находятся в плену уже более 60 дней в жестоких и бесчеловечных условиях.
Некоторые из них страдают хроническими заболеваниями. Некоторые из них были ранены во время бойни 7 октября. Некоторые из них получают ранения и в дальнейшем. Каждый день, каждый час, каждая минута имеют решающее значение. Жизни наших заложников находятся под угрозой. Напомню, что в результате недельного перемирия, срок которого истек в прошлую пятницу, Хамас отпустил 105 заложников. Один из главарей боевиков заявил в интервью Аль-Джазира, что переговоров об освобождении заложников больше не будет, пока Израиль не остановится. Мы вновь заявляем, что не будет никаких переговоров или обмена заложниками, пока не прекратится агрессия против нашего народа и непоколебимого сектора Газа. Мы возлагаем на Нетаньяху полную ответственность за жизни израильских заложников и за то, что он препятствует завершению сделки по обмену, возобновив агрессию против Газа. Будущего российского диктатора мама в детстве ставила в угол. И это самое его теплое воспоминание. Правда, что такого Вовочка натворил, скромно умолчал. Видимо, поэтому теперь мы все это и расхлебываем. В углу маленький Путин стоял явно мало. Предвыборный пиар военного преступника продолжается, и он поделился странной и интригующей историей во время заседания наблюдательного совета пропагандистского движения первых в Пятигорске. Это, знаете, такая... в общем, интимные вещи. Я вот скажу только начало этой истории. Мама поставила меня в угол, уже не помню за что. Вот. И как-то в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет? Но чем это закончилась эта история, я вам скажу 1 на 1. Ну, я так... часть просто упущу. Короче, закончилось тем, что она начала меня целовать, сама вытащила из этого угла, и все, и этим вся история закончилась. Вот. Но как она это делает, это отдельный разговор. На этом ставлю точку. Благодарю, что были с нами. Если вы хотите получать информацию более оперативно, приглашаю присоединиться к нашей многомиллионной аудитории в Телеграме или Иксе. Поблагодарить нас за работу можете с помощью кнопки «Спасибо» под этим видео или по ссылке в описании. До новых встреч, хороших вам новостей. Слава Украине! Живе Беларусь!